Дага Духа, с воскресным днем, братья и сестры! Спасибо, Господи! Святой пророк Амос, память которого молитвенно воспоминается сегодня всем православным миром, и о котором я хочу немножко рассказать, жил за восемь столетий до пришествия в мир Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа. В те времена, когда он жил, Еврейский народ разделился на две части, на два царства, иудейское и израильское. Во главе иудейского царства стоял царь Озия, а во главе израильского царства стоял царь Иераваам. И к этому царству отходили 10 из 12 колен еврейского народа. Царь Иераваам был язычником, и языческие культы насаждал своим подданным. И вот где-то под действием уговоров, под действием каких-то э, подачек, поблажек, где-то под действием угроз, многие, практически все жители Израильского царства уклонились в языческую веру и забыли о Боге. И вот святой пророк Амас, будучи сам иудеем, будучи человеком простым, необразованным, но будучи сильным, искренней и горячей верой, он был избран самим Богом для пророческого служения и был Богом направляем в Царство Израильское для проповеди истинной веры в единого Бога. И вот за свою проповедь, призывая многих к покаянию и к вере, он, конечно, претерпевал множество мучений. Свою проповедь в основном он сосредоточил в городе Вифиль. В этом городе, это был словно духовный центр израильского языческого тогда царства, это своего рода был такой духовный центр, в котором находилась одна из главных святынь, в кавычках, святынь язычников. Это такой золотой истукан в виде тельца, которому поклонялись израильтяне. И вот именно в этом городе проповедовал пророк Амос. Он известен и в священном писании, и даже написал такую пророческую книгу, которая называется «Книга пророка Амоса», которая записана и находится в Верхом Завете. За свою проповедь, за то, что многих он обращал к вере истиной, естественно, язычники питали неистовую злобу к нему. Часто его побивали настолько сильно, что думали, что он умер, и бросали его где-нибудь в канаве или за городом. А он, еле живой, возвращался в свое родное селение и там, немножко поправив свои силы, снова возвращался в город Вифиль для проповеди. И вот однажды, во время очередного такого избиения, сын языческого жреца сильно ударил пророка Амоса дубиной по голове, нанеся ему смертельное ранение. И вот истекая кровью, пророк Амос с трудом добрался до своего селения и в молитве о всем израильском и иудейском народе отошел к Богу в 783 году до Рождества Христова. Вот такое вот краткое, но благодатное житие. И это житие я хотел бы вот вам сегодня рассказать в контексте слов, которые мы слышали в сегодняшнем евангельском повествовании. А слова, вы все тоже их знаете и помните. «Не можете служить двум господам, Богу и Мамоне», как говорит Христос. Тем более, что по словам Мамона подразумевается не только деньги, не только богатство, но и любое суетливое и земное устремление, которое часто наше сердце захватывает словно вихрем и тянет только в преисподнюю. Поэтому под словом «мамона» подразумевается здесь любая привязанность ко всему мирскому, любые мирские интересы, которые доминируют над духовными, над Божьими целями и над тем самым главным целью, над той самой главной целью, которой все мы призваны, целью спасения и жизни с Богом в Царстве и Небесном. И вот на примере жития этого пророка мы с вами видим, как пророк не пытался даже совместить изначально несовместимое служение Богу и служение миру. И естественно, он избирал из этих двух именно служение Богу, то есть то, что действительно является для человека необходимым и жизненно важным в прямом смысле этого слова. И невзирая на то, что все практически уклонились в язычество, и никто его не хотел слушать, и все его гнали, прогоняли и побивали часто, и старались убить, невзирая на все эти опасности, он не ослабевал в своей вере и, как следствие, в своей проповеди. И вот этим он заслужил от Бога святость. Многие спрашивают, а кто такой пророк? Вот сейчас много показывают по телевизору всяких провидцев, там прорицатель какой-то появился, там начинают гадать неизвестно на чем и будущее предсказывать. Может быть это пророки, но на самом деле нет. И вот если мы обратимся к Священному Писанию, и в частности к образу сегодняшнего святого, пророка Амоса, то становится видно и понятно, кто такой настоящий пророк Божий. Это не тот, который предсказывает о том и об этом, а это тот, кто в своей проповеди призывает к истинной вере во Христа и к покаянию. Вот это вот главное условие настоящего пророчества, если это пророчество действительно от Бога. В наше время, мы живем очень трудное духовное время и это время оно подобно во многом тому времени, в котором жил пророк Амос. Ведь если так разобраться, наше с вами государство, общество, оно тоже делится словно на два царства. Только эти царства, они ограничены не какими-то э, рамками расстояния и земными там, географическими нормами. Эти границы не политические, эти границы прежде всего духовные. И вот наше общество сейчас делится, по сути дела, на верующих и неверующих, на христиан и на нехристей, в прямом смысле этого слова. И вот когда в те времена пророка Амоса только два колена из 12 колен Израилевых остались верными истинной вере, а большинство, 10 колен уклонились в язычество, то же самое наблюдается и сейчас. Верующие, к сожалению, в меньшинстве. А все остальные или думают, что они верующие, находясь в самообмане, или откровенно питают ненависть к вере истинной во Христа. Потому что вера проповедует совсем не те интересы, которые для них приятны и понятны. Потому что вера обличает стремление ко всему земному, похотливому и тленному. И вот это разграничение сегодня, оно очень чувствуется. Как пример хочу привести. Позавчера включаю телевизор, канал СТБ, новости. И вот показывают в Крыму древний монастырь пещерный, в котором многие века спасались многие сотни монахов, и который этот монастырь явил многих святых, а после советского времени запустел, и там в этих монашеских пещерах, кроме бомжей, развратников и пьяниц, больше никто не собирался, теперь там появились монахи. Вернулись монахи, там буквально пару человек, которые в неимоверных, нечеловеческих условиях, а словно подвижники христианского благочестия, стараются возродить там монашескую жизнь. И вот только они там появились, сразу появились и некоторые противники того, чтобы там монашеская жизнь возрождалась. Сразу подняли голову какие-то археологи, еще какие-то в кавычках специалисты, которые начали рассказывать, что эти пещеры это памятник то ли культуры, то ли архитектуры, непонятно чего. И монахи, мол, разрушают это, эти памятники. А то, что там были все время надписи наподобие, там, здесь был Вася, в лучшем случае, и всякие гадости происходили в этих пещерах, это никого раньше не волновало. Но как только вера и там затеплилась в этих пещерах, то сразу же нашлись противники этой веры. Но что самое печальное, может быть возникло какое-то недоразумение между археологами и э, монахами, но государственный канал, который вещает на всю Украину, он представил этот сюжет только во вполне конкретном контексте. В контексте того, что вера это плохо, монахов надо выгнать и все такое. О чем это говорит? О том, что обществу нынешнему приятнее слушать все противное церкви и противное вере. И совсем неприятно слушать то, что возвещает о Христе и о покаянии. Поэтому мы с вами сейчас живем в достаточно трудное время. Наверное, в такое же время, в какое жил и пророк Амос. И вот, взирая на образ веры пророка Амоса, стоит и сделать выводы нам с вами. Если мы с вами, православные христиане, собравшиеся здесь в храме, собравшиеся каждый в своем храме, представляем собой, пусть маленькие, но все-таки островки православия, мы должны оставаться верными Богу даже в наше трудное время до конца. Пророк Амос в те времена остался фактически один, но он не дрогнул, Хотя его телесно убили, но дух его не был побежден. В прямом смысле этого слова. Отсюда и нам указание. Если мы хотим действительно угодить Богу в нашей лукавой жизни, то мы должны оставаться верными Богу нашему до конца. Даже если нас не любят, не понимают, гонят, смеются над нами. Зачем нам этого бояться? Лучше иметь страх Божий и бояться согрешить чем бояться каких-то лукавых прелестей мира сегодня. Вот к этому призывает нас образ пророка Амоса, молитвенная память которого мы сегодня воспоминаем. Как сказал один святой, пророк это подобный, человек, подобный подсолнуху. Когда вокруг ночь, темно, а подсолнух, как вы знаете, он всегда своей головкой смотрит на солнце, он поворачивается во время темени ночного именно туда, где должно солнце восстать. И вот своей жизнью, своей проповедью, не словесной только, но жизненной, самое главное, мы всегда должны возвещать окружающему лукавому миру, где находится Христос, где Его благодать, где спасение, где покаяние. И вот именно тогда мы с вами станем и пророками, в прямом смысле этого слова, и настоящими чадами Божьими. Об этом давайте сейчас помолимся на молебне. Аминь. Спасибо, Господи.